Итак, господа товарищи, Хавел Джулион. Из описания э, стало ясно, наверное, что сегодня мы будем обсуждать проблемы, такие проблемы новичка, которые скрываются в первые 2 недели эксплуатации. Я отъездил всего чуть больше 1000 километров. Это 1 месяц у меня вышел 1000 километров. Значит, вокруг да около ходить не будем, сразу приступим к проблемам. Проблема первая, которая у меня показалась самой серьезной в этой машине, это вскрылась на второй примерно день, наверное, когда я разогнался больше 80 километров в час. Это трение вот в этой области. Где-то вот здесь трение пошло. Звук такой, как будто пенопласт трется от пенопласта или от пластмассу, или пластмасса об пластмассу, когда такой звук. Ну, это сложно описать. В интернете я нашел случайно, назвали это звук сверчков. Как к сверчкам это относится, непонятно. Я сначала думал, что это вон тот поролон, да, междверной, трется об железо, и получается такой звук. На самом деле эти сверчки, либо звук трения оказался, я вот долго не мог поверить, вот в этом брызговике. Вот здесь дальний болт, не болт, а саморез, он металлический. Металл трется об машину, либо там пластик, либо металл, и получается, не пойму почему, звук трения пенопласта. Как решить эту проблему? Либо заменить этот саморез с железа на пластмассу, которая расширяется при закручивании. Вот еще раз покажу. Вон там он. То есть отгибаете, выкручиваете этот саморез, меняете. Но я решил вопрос этот по-другому. Значит, я положил между брызговиком и машиной, вот так отогнул слегка и закрутил на саморез, на кончик самореза резинку стирательную, пластик. И все звуки сразу же прекратились при любой скорости. Поэтому самая главная у меня проблема была в звуке трения. По поводу... Следующий вопрос у меня такой возник. Это метка сигнализации. Сигнализацию у меня поставил дилер Призрак 8 XL. Дело в том, что там подразумевается метка, но эта метку с собой можно не носить. В интернете я посмотрел инструкцию на комбинацию любых клавиш. То есть можно любые клавиши нажимать. Это заменит тебе метку. Как я это понял, что у меня эта метка не настроена, потому что дилер ее до конца, видимо, не настраивает. Не знаю почему, может, там такие мастера хорошие. Но при зажигании у меня сначала разносился, как называется в инструкции, трель, то есть трн, что-то такое, или два коротких звуковых сигнала, а потом очень длинный, по-моему, один противный. И он меня постоянно бесил. Я 2 дня ездил с этим звуковым сигналом при зажигании. Посмотрел в интернете, в Ютубе настройку к этой сигнализации и настроил себе комбинацию. Теперь метку могу с собой не носить. То есть я нажимаю на комбинацию, например, 2 раза сюда, 2 раза сюда. И у меня машина понимает, что метка со мной, что я действительно владелец этого автомобиля, и он не заглохнет. А так, если отсутствует метка, машина запускается и сразу глохнет. Поэтому вот сэкономлю вам 2 дня или нервы. Знайте, что если пищит машина неизвестно почему, то, скорее всего, эта метка не донастроена у дилера. Контроль полосы. Вот во всех обзорах Джолиона контроль полосы представлен как минус. Все ругаются на него, что типа вот машина видит, что есть полоса, ты едешь по полосе, и если она считает, что у тебя маневр такой опасный, например, ты справа, например, хочешь кого-то обогнать, либо встроиться в другую полосу, и он считает, что дистанция недостаточно велика для встроения в полосу, и машина тебе, возможно, там в 5 метрах от тебя едет, это маленькое расстояние, он тебя может вырывать руль, да, и встраиваться обратно в полосу. Ну, либо ты, например, просто едешь, хочешь без поворотника
повернуть, ну, то есть перестроиться на другую полосу, и машина тебе не дает это сделать, она сопротивляется. Такое достаточно большое усилие неприятное, он тебя возвращает постоянно в полосу. В прошивках 2022 года, по-моему, она называется 7.4, это функция при отключении и включается заново при каждом пуске автомобиля. Сейчас в машинах 2023 года следующая прошивка. Вот эта прошивка 2023 года 7.6.1. Там была 7.4, кажется. А 7.6.1, эти прошивки, в принципе, можно и в домашних условиях все это дело перепрошить через YouTube, через как бы 4PDA сайт, то есть все инструкции есть. И здесь уже непосредственно отключается все. Вот давайте посмотрим. Случайно, извините. Вот, как вы видите, у меня контроль полосы отключен, и уже непосредственно вот возврат в полосу. И непосредственно он включается только автоматически, только при одном случае. И случай это называется адаптивный круиз-контроль. Значит, адаптивный круиз-контроль от обычного контроля, круиз-контроля отличается одним. Первое. Обычный круиз-контроль вам тормозит, набирает скорость сам. И если функция контроля полосы не включена, точнее включена, он будет еще и возвращать в полосу. Значит, но вы сможете слегка управлять машиной. Если есть включен адаптивный круиз-контроль, то он вот здесь автоматически на время включения этого круиз-контроля включает контроль полосы, то есть возврат в полосу. И машина непосредственно выравнивается посередине полосы и едет только в середине полосы. То есть она уже не подруливает, чтобы как будто вы выезжаете из полосы, а едет уже напрямую. При опыте я испытывал машину, то есть нормальные повороты, такие, ну, я не знаю, 10, может, градусов, ну, как МКАД, может быть, может, такие дороги, которые вроде как прямые, но поворачивают налево, да, какие-то развилки. Он сам достаточно при скорости поворачивает, держит середину полосы, но иногда вот ругается, что держите руль. Держите руль, то есть приходится все-таки не крутить, вот как некоторые тоже вот обзорщики мне нравятся в кавычках, они какие-то штампы все рассказывают, не надо трясти руль, надо просто его взять. Видимо, здесь какие-то датчики давления существуют, ты его не должен дергать, когда он ругается, держите руль. Ты просто взял, вот я руку реально положил, не сжимаю, просто положил руку, он уже чувствует руку. Вот, значит, вот этот главный у меня тоже был один из вопросов, который я не нашел в интернете быстро, оперативно. Чем отличается обычный круиз-контроль от адаптивного? Вот этим и отличается. То есть это возврат в полосу, если у вас отключено здесь, он отключается в обычном круиз-контроле, а в адаптивном все системы включаются, он держит середину полосы. Ну, разумеется, тормозит и разгоняется все сам. В разных роликах уже более подробно описано, что такое круиз-контроль, и я уж не буду показывать, что кнопки означают. Вы это в инструкции или в Ютубе посмотрите. Значит, далее у меня вопрос, разочарование был. Это багажник. Был я, значит, в салоне, посмотрел, а вот здесь была кнопка. Я думал, раз премиум у меня комплектация, наверное, кнопка будет. Обломился, кнопки нет. Звоню им, а почему кнопки у меня нет? Они говорят, а это доп-функция. Я говорю, а почему у вас в салоне стояла кнопка, а здесь нет? Он говорит, ну, типа в салоне мы поставили доп-функцию, а вот она не комплектуется. Поэтому я вот разочаровался, но мне сказали за 50 тысяч рублей поставят эту кнопку. Ну, и, конечно, вежливо отказался. Все-таки, когда покупаешь машину, ты не особо смотришь на эти там 10, 20, 30 тысяч рублей.
Вот. А когда ты уже купил машину, все потратил, и тут тебе говорят, а еще 50 тысяч, то это уже цена по-другому смотрится. Так, что бы еще рассказать? Еще минус у меня, ну, я не знаю, у кого как. У меня на самом деле потеет достаточно попа в этом кожаном сиденье и спина. Поэтому я все-таки был бы более рад, наверное, это не кожаные эти сиденья или кожзам здесь, а сиденье из обычной ткани, чтобы хоть как-то вентилировалось, потому что вот где-то 2 часа или час при там хорошей теплой погоде уже чувствуешь, что ноги потеют. Это не очень приятно, особенно спина. Выходишь постоянно в футболке, а спина у тебя потная. Ну, кондер, конечно, работает, но ты не совсем ж так охладишься, вот, чтобы спина еще не потела. Значит, какой у меня плюс, могу сказать? В этой машине я абсолютно не чувствую усталости. Если ты едешь на адаптивном круиз-контроле, либо обычном круиз-контроле, ты убираешь ногу, она сама разгоняется, сама тормозит, все делает. То есть ты слегка держишь руль, и все. Вот нет усталости, это точно. За это этой машине огромное спасибо. Что еще? По поводу "Ютуба" в машине. Тоже есть инструкция в интернете, как установить, но мне эта инструкция не помогла, потому что она для версии, 7.4, а у меня уже более старшая версия. Значит, там надо нажимать типа вот здесь кнопочку пустую, невидимую, и вот здесь одновременно. Попадаешь в меню, там выбираешь настройки, сеттинг, вот. Но в моей версии уже настроек этих не было. Значит, мне помог один скрипт, который я тоже нашел в интернете у двух человек. Первый предлагал за 700 рублей его купить, второй, ну, не предлагал ничего купить, просто раздал бесплатно. Мне он помог. Возможно, я запишу следующий ролик, чтобы тоже показать вам, как установить YouTube. Это специальная программа от какого-то разработчика, чтобы обойти все защитные системы и не устанавливать. Ну, потому что здесь нельзя такое прям вот максимально установить все, что хочешь. Все-таки здесь больше, наверное, автомобильный, и какие-то системы рано или поздно потом будут прикрывать, а это будет не очень хорошо. Ну, во всяком случае, я вот установил YouTube-программу через ноутбук, сюда перепрошил все, и достаточно теперь, как бы могу отвлекаться от непосредственно езды на машине. Ну, надеюсь, что это не приведет к никакой аварии, вот. А так никому не рекомендую. Потому что с первого раза у меня не получилось. Я подумал, что у меня вообще Android Auto сломалось. Поэтому не отвлекайтесь, вот, слушайте музыку а лучше смотрите только на дорогу. И так отвлечений хватает. И последнее, что я хотел сказать, это вспомнил, что я хотел сказать, это немного притормаживает Android Auto. Хоть здесь и 4 гигабайта оперативной памяти через настройки я посмотрел, зашел, но все же видно, что слегка что-то там лагает. Тем более Яндекс Навигатор, он двумя пальцами уже увеличить нельзя что-то, только плюсиками, кнопочками. Ну вот, поэтому, конечно, от Android Auto я ожидал более лучшего, чем сейчас является вот Android Auto само непосредственно. Поэтому, может быть, я установлю просто Яндекс Навигатор и буду Яндекс Навигатором пользоваться вместо Android Auto. Значит, что еще хотел бы сказать? Вот смотрите, вот здесь кнопочки, это 2023 год. Вот я, когда в салоне был, я видел, что это были не кнопки, а панель непосредственно с отпечатками вот пальцев жирными, когда остаются, такое пластмассовое. Вот. Здесь непосредственно кнопки,
Это намного удобнее. Я уже и смирился с тем, что у меня будут здесь отпечатки оставаться, но, слава богу, как бы не знал, а мне все-таки достались эти кнопки. Так что обращайте внимание при покупке, будут ли эти кнопки. Вот. А в принципе все. Машина классная, машина довольна. Достаточно сегодня непосредственно прям очень хорошо прокатился. А недавно 500 километров я не заметил, как прошли вообще в дороге, потому что едешь на адаптивном круиз-контроле. Поэтому рекомендую всем, да, вот на июнь 2023 год я купил за 2 миллиона 320 тысяч эту машину, плюс мне пришлось доплатить 350 тысяч за эту дорожную помощь, никому не нужную. Но мне сказали, что если вы не купите дорожную помощь, от которой невозможно отказаться, потому что бумагу еще подписываешь, что если ты отказываешься, то цена будет увеличена после уже покупки, потому что взял уже кредит, что-то там. Ну, короче, это сложно объяснить. Но в итоге мне сказали, если ты отказываешься вот сейчас, то мы вместо 2 320 тысяч тебе продаем уже за 2 650 или за 2 750, что-то такое мне уже сказали. Я подумал, ну что, лучше с ней, хоть я выйду в ноль, да, от полной прайсовой цены, но зато буду с ней непосредственно. Полная прайсовая цена где-то была 3 550 или 3 650 за полный привод. Сейчас на июль, конец июля, говорят, цена уже подросла. Вот, поэтому ждите либо, что будет стоить меньше полный привод, ну, либо рассматривайте что-то еще. В основном китайцы все одинаковые. В общем, так вот, надеюсь, этот ролик был полезен, особенно касаемо вот этого скрипа, который вот здесь у меня был. Вот. В принципе, это меня и сподвигло записать этот ролик и рассказать, от чего он происходит. Так что всем удачи, всем пока и будьте осторожны на дороге.